Диктатор Владимир Путин пропал из публичного поля на самый большой за 3 года срок. По данным агентства новости, правитель Кремля не появляется на публичных мероприятиях уже 13 дней. Последний раз Путин был на публике 7 ноября, когда выступал на площадке клуба «Валдай». С тех пор на сайте и в телеграм-канале Кремля выходят лишь сообщения о его телефонных разговорах с первыми лицами других стран, видеопоздравления, отчеты о его встречах с российскими чиновниками, депутатами и культурными деятелями. По мнению СМИ, в этот раз Путин исчез после того, как Вашингтон разрешил Киеву использовать дальнобойные ракеты «Атакамс» для ударов по военным объектам на территории России. Тем временем российские телеграм-каналы пестрят разными сообщениями о состоянии и местонахождении Путина. Телеграм-канал «Кремлевская табакерка» пишет о том, что диктатор якобы большую часть времени проводит в хорошо укрепленном и защищенном месте, фактически в бункере, а также правитель Кремля якобы находится на лечении. Телеграм-канал «Генерал СВР» в свою очередь пишет, что уже более года диктатор Путин якобы находится в неживом состоянии, а Россией правит его двойник, который пропал из публичного пространства. 20 ноября издание Defense Express сообщило, что якобы ВСУ ударили Storm Shadow по объекту президента Российской Федерации Владимира Путина в Курской области, где, вероятно, могло быть командование группировки армии Российской Федерации вместе с северокорейскими генералами. В сети появилось видео атаки, снятое рядом с историческим зданием имения Борятинских. Сейчас это санаторий, который подчиняется управлению делами президента Российской Федерации. Но по российскому телевидению не показали эти кадры. Как сообщает агентство новости, федеральные каналы и государственные информационные агентства, которые еще несколько дней назад выпускали воинственные сюжеты и новости о возможных последствиях разрешения на нанесение ударов западными ракетами по территории России, практически перестали освещать эту тему после начала ударов.